Привет, друзья! На этот раз поднялись на холм со Снапиком. Денчика оставили дома. Вон там Снапик. А там бродячие собаки. Их было много, остались эти два. Снап. Как и дружище. Ну так по одной более комфортно, друзья. А то один бегает направо, другой налево. Как и вчера нет было, друзья, с Тенчиком, когда поднялись, или позавчера, не помню уже. Такая же классная погода, приятная, солнце еще не зашло. Сегодня немного рано пришли, чем тогда. Собаки преследуют, но не подходят слишком близко. Замерзшая вода. Где город, а где эти угольники, профили такие. Как они тут оказались, друзья? Тут же таких построек нету, разве что там заброшенные. Снап, давай наверх. Давай, дружище. Молодец, Снапик. Красавчик ты. Как я уже говорил, достойный сынок своего отца и мамы. Вообще общий помет получился отличным, классным. И брат, и сестра отличные, суперские просто по всем параметрам, друзья. И по характеру, по поведению.
Итак, визуально по породным качествам. Писает и писает, метит. Твой холмик, да, Снап? Снап, а ну подойди. Интересно смотрится. Снапик, Снап, Снап. Классный кадр, друзья. Вообще, как сказать, я балдею от него, друзья. Там голуби летят. Не знаю, будет видно или нет. Вот. Свалка металлолома, друзья. Железные дороги там проходят. О, красавчик ты мой, Снапик, молодец. Ты мой бультерьерчик. Друзья, заводите бультерьера. Они такие прикольные, классные, друзья. Не бойтесь. Ты мой хороший. И дым, и туман, все перемешалось там, друзья. Вот. До скорого. Пока.